Когда на нашей планете впервые появились примитивные организмы, Земля уже тогда начала создавать равновесие жизни. Самые первые животные, по мнению ученых, появились в океане около 500 миллионов лет назад. И прошло немало времени, около 160 миллионов, прежде чем в ходе эволюции живые существа начали выходить на сушу. Что их заставило выходить из океана и начать приспосабливаться к сухопутному образу жизни? Океан со временем становился меньше, появлялись острова, которые впоследствии превращались в огромные материки, а живых существ в океане становилось все больше. В результате постепенно началось перенаселение, и многие существа, не имея ног или лап для передвижения, были вынуждены выползать на сушу и в течение длительного времени приспосабливаться к сухопутному образу жизни. Для животных, не имея конечностей для передвижения по земле, адаптация происходила мучительно долго. Как инвалиды, они передвигались по влажной почве близлежащего побережья. Эволюция, или проще говоря, превращение животного морского в сухопутное, происходило медленно, сотни тысяч лет. Постепенно плавники превращались в ноги, но животные продолжали жить и на суше, и в родной водной стихии. Рождаясь в воде, они, подрастая, переходили на сушу, и впоследствии ученые их назвали земноводными. С современными потомками тех первых земноводных знаком каждый из нас. Это крокодилы, лягушки и прочие представители земноводной фауны. Рождаясь в воде, они только потом знакомятся с сушей. Этот этап эволюции происходил еще медленнее, миллионы лет, но неумолимо. Многие земноводные, покидая водную стихию, упорно двигались вглубь земного царства, оставаясь на суше все дольше и дольше. И в конце концов оставили родную стихию как место зарождения и место родного дома. Новые поколения уже появлялись на свет на суше, и для них океан стал чужим местом. Постепенно начали появляться различные виды ящеров, обитающие в водной стихии, живущие на земле, и те, кто стал хозяином неба. При наступлении юрского периода динозавры уже четко сформировались и разделились на два лагеря – травоядных и хищников. Хищники имели обостренное обоняние и слух, позволяющий им быстро находить жертву, а также невероятную силу, скорость, реакцию и выносливость для борьбы с добычей. Некоторых же травоядных природа одарила броней, повышенным чувством опасности, маскировкой, ядами, расцветкой, отпугивающей врагов, а также гигантскими габаритами. Природа создала равновесие, баланс разных жизненных форм, который установился на Земле на миллионы лет. Итак, остановимся на двух самых популярных видах древней эпохи, в которых появилось огромное количество видов древних ящеров. Юрский и меловой периоды. Именно тогда на самом пике господствовали в большом разнообразии хищники и травоядные. По закону природы, травоядные были основной пищей плотоядных. Но кажущиеся с виду безобидными травоядные ящеры очень часто давали отпор своим обидчикам. Давайте проведем небольшой анализ на примере некоторых из них. Тираннозавр – король динозавров мелового периода. Ему не было равных на поле боя. Однако, обладая гигантской силой и развитым интеллектом, Тирекс не всегда мог победить такого ящера, как Трицератопс. Трицератопс, как и его заклятый враг Тирекс, знаковый динозавр. Эти два ящера всегда соперничали друг с другом, и это не выдумка, а достоверный факт. Тирексу требовалось огромное количество мяса, а Трицератопс располагал 14 тоннами отборной динозаврятины. И доказательство тому, что эти два ящера были неразлучными врагами, гласит, что они жили одновременно среди озер и рек Хелл-Крика и были двумя наиболее распространенными видами. Трицератопс составляет около 40% окаменелости динозавров Хелл-Крика. Тираннозавр на втором месте, примерно с 25%. Схватки Тирекса и Трицератопса были частыми.
А вот побед хищника над травоядными было немного. Где-то 50 на 50. Потому что трицератопс, хоть и был намного меньше хищника, но зато обладал массивной броней, сложно пробиваемым панцирем и смертельными рогами, которые зачастую наносили огромный ущерб здоровью Тирекса. Завропосейдон. Средняя длина 25-27 метров, из которых 12 метров приходилось на шею. Шагающий небоскреб. Угрозы взрослой особи со стороны хищников практически не было, а вот маленьким завропосейдонам приходилось несладко. Они были полностью беззащитны, абсолютно перед любым хищником. Поэтому главная задача молодых особей была такая – постоянно питаться, чтобы побыстрее вырасти. Чем больше становился завропосейдон, тем меньше у него становилось врагов. Дейноних – один из самых быстрых хищников мелового периода. Достигал до 3,5 метров в длину. Охотились эти ящеры группой. Самая знаменитая черта дейнониха – серповидный коготь на втором пальце каждой ноги. Коготь был подвижен и невероятно опасен, как острый нож. Именно эти когти служили грозным оружием для этих хищников. Добычей же самих дейнонихов становились мелкие зефирозавры и крупные орнитоподы – тенантозавр, гадрозавр. В то же время обитали и анкилозавры, завропельты, на которых дейнонихи могли охотиться стаями. Рацион также пополняли молодые зауропосейдоны. Кто из этих схваток обычно выходил победителем, сказать сложно, так как дейнонихи охотились стаей, и, конечно же, при нападении на очень крупное животное некоторые неопытные дейнонихи погибали. Поэтому здесь можно поставить отметку 70 на 30 в пользу хищников. Анкилозавр. Житель позднего мелового периода. Вегетарианец. Анкилозавра называют бронированным танком среди древних ящеров. Но броня защищала только верхнюю часть туловища. Нижняя же часть была абсолютно беззащитна. Примерно такое же строение имеют наши современники-черепахи. Поэтому хищники мелового периода, так же как и черепаху, старались перевернуть анкилозавра на спину. Но даже таким королям пищевой цепи, как Тирекс и спинозавр, было это сделать довольно затруднительно, потому что этот представитель травоядных весил около 6 тонн. Плюс анкилозавр имел достаточно грозное оружие. На конце хвоста внушительный нарост булава, с помощью которой ящер мог легко переломать не только кости хищника, но и серьезно повредить внутренние органы обидчика. Поэтому в противостоянии травоядных и хищников ставим отметку 50 на 50. Ничья. Паразауролов. Представитель травоядных. Мог передвигаться как на 4, так и на 2 ногах. Эти травоядные держались стадом и имели свой язык общения. Гребень на голове, как гласит одна из гипотез, усиливал звуковые сообщения между особями. Но также есть мнение, что низкочастотный инфразвук может принимать форму защиты. Если целая стая одновременно издавала этот звук в одном направлении, к примеру, в сторону угрозы жизни, то эта волна могла сбить любого хищника с ног или воздействовать на его мозг и сбить с толку. Поэтому в противостоянии ставим оценку 50 на 50. С постепенным эволюционированием некоторые травоядные приобретали все больше изощренную защиту, а хищники в силу своего интеллектуального преимущества становились все более умнее и применяли все более хитрые тактические способности для нападения на жертву. Если вам понравился выпуск, ставьте лайк, оставляйте комментарии, жмите в колокола, чтобы быть в курсе новых и интересных выпусков от канала «Реальное нереальное».